Всем привет, дорогие друзья! Близятся новогодние праздники, поэтому спешу поделиться с вами одной интересной гирляндой. Так как вы находитесь на канале Китай в умном доме, то и гирлянда не совсем простая, я бы даже сказал умная. Поставляется в такой вот коробке, по сути, только с надписью Global Fairy Light. На задней части наклейка с основными характеристиками, а именно модель MSL6, питание от USB 5 вольт, длина 32,8 фута или 975 сантиметров, грубо 10 метров. Внутри коробки у нас находится инструкция по использованию. Прочесть придется, так как добавить ее в систему умного дома не совсем понятно. Инструкция также показывает и объясняет, русского нет, но на английском все в целом понятно. Далее в комплекте находится метровый шнур питания от любого USB порта с напряжением 5 вольт. Тут же рядом двухсторонний скотч для крепления блока гирлянды к гладкой поверхности. Небольшой ИК пульт управления. Питается от батарейки он CR2025. Перед использованием вытаскиваем транспортировочную пленку. Сама гирлянда состоит из блока управления и 1,5-сантиметровых пластиковых шариков с адресными светодиодами. Количество светодиодов зависит от длины ленты. Есть 5 метров, а есть 10. Но, как по мне, цена в $4 на момент создания обзора за переплату 10-метровой гирлянды этого стоит. Сами шарики со светодиодами плотно запаяны и на ощупь напоминают скорее так называемый soft touch. Кабель трехжильный в мягкой защитной оплетке. Мне очень понравилось, как гирлянда сделана в плане шариков. Они очень приятно рассеивают свет и светятся практически равномерно, что в начале, что в конце. Шарики располагаются через каждые 15 сантиметров. Всего на 10-метровой ленте 66 шариков. Длина кабеля от блока управления до первого шарика 1 метр. Гирлянда может располагаться на улице. Влаги она не боится. Но это относится только к гирлянде, а не к блоку управления. Его как раз надо оберегать от попадания влаги в виде снега, дождя или конденсата. Блок управления гирлянда имеет вход для подключения питания и отдельный ИК-приемник. Блок управления гирлянда имеет вход для подключения питания и отдельный выносной ИК-приемник для работы с пультом из комплекта. Кроме этого, на самом корпусе расположились 3 физические кнопки управления гирлянды. Блок можно закрепить с помощью двухстороннего скотча из комплекта, так и на нитку саморез на гвоздик. Для этого в верхней части расположилось небольшое ушко. Кнопка Music. Управление различными режимами музыки. Краткое нажатие переходит гирлянду в режим работы по типу светомузыка. Длинное нажатие циклически переключает среди 4 музыкальных сценариев. После изменения сценария гирлянда весело мигнет красным, синим, розовым или зеленым цветом. Кнопка Color. При однократном нажатии переключает гирлянду на запрограммированные циклы свечения. Их всего 8 штук. Переключение между ними циклическое. Кнопка On-Off – включение или выключение гирлянды. Длительное нажатие переводит гирлянды в режим сопряжения с мобильным приложением. Внутри блока у нас находится небольшая плата с модулем Wi-Fi. Необходимость гирлянды мы можем запитать от Powerbank. Потребление составляет до 0,8 ампер при белом цвете. Кстати, просадки между первым и последним светодиодом не наблюдается. Значит, провода действительно хорошие. Давайте начнем более детальное знакомство с этой умной гирляндой именно с ИК пульта управления. Пульт разделен на 11 зон управления, которые подробно расписаны в инструкции. Верхнему ряду кнопки плюс и минус отвечают за добавление или уменьшение яркости гирлянды. А если будет музыкальный режим включен, то соответственно увеличение или уменьшение чувствительности. Кнопка включения-выключения, это все понятно. И кнопка W – быстрое переключение режима свечения гирлянды на теплый или холодный белый цвет. Во втором ряду кнопки RGB, которые быстро переключают цвет на красный, зеленый или синий соответственно. Третий ряд кнопок с надписью 1H, 4H и 8H – это автоматическое включение или выключение гирлянды через определенное время. Если гирлянда была включена и нажать кнопку 4H, то соответственно через 4 часа гирлянда выключится. Если она сейчас выключена, то с пульта управления или блока управления и нажать на 8, что она включится через 8 часов. Под ними в четвертом ряду расположились 3 кнопки выбора различного музыкального режима. Как видно, они отличаются по степени работы гирлянды. Мне очень понравился третий режим. Правее этих блоков расположились кнопкой выбора яркости свечения 25, 50 и полная яркость. Кнопки моды 1.5 это выбор из 5 предустановленных режимов работы гирлянды. И я думаю, каждый найдет свой режим по вкусу.
Кнопка с двумя стрелочками запускает цикл из 20 режимов работы гирлянды. Автоматически будет изменяться режим свечения каждые 30 секунд. Кнопки стрелка вверх и стрелка вниз позволяют как раз и выбирать тот режим работы, считай мигания ламп, среди запрограммированных 20 и оставить его. Если перевести гирлянду в режим постоянного свечения, этими кнопками выбираем нужный нам цвет. Доступно 16 цветов. Ну и самое интересное, это работа с мобильным приложением TUE Smart или Smart Life. Переводим гирлянду в режим сопряжения. Для этого при выключенной гирлянде, кнопкой питания, зажимаем на 5 секунд кнопку включения. После того, как отпустим кнопку, гирлянда начнет мигать красным цветом, значит перешла в режим сопряжения. На мобильном телефоне включаем Bluetooth и подключаемся к домашней Wi-Fi сети в диапазоне 2,4 ГГц. Открываем приложение TUE Smart или Smart Life. И мне сразу было предложено добавить новое устройство. Если этого не произошло, добавляем как обычное Wi-Fi устройство вручную. Выбираем, допустим, розетку с Wi-Fi, указываем пароль от домашней Wi-Fi сети и ждем завершения процесса. В главном окне программы можем только включать или выключать нашу гирлянду. Также видим статус таймера, если мы его устанавливаем. Перейдя внутрь плагина, гирлянда сразу предложила обновить прошивку. Вот никогда не подумал, что я буду обновлять прошивку в новогодней гирлянде. В главном окне программы, как мы видим, 7 различных вариантов, куда мы будем крепить нашу гирлянду. 8-й квадратик обещает нам, что список скоро будет расширен. В нижней части кнопка включения-выключения гирлянды. И далее переход на различные режимы работы гирлянды, сценарии, музыки, постоянное освещение. Последняя кнопка меню настроек, где можно задать различные расписания включения или выключения гирлянды. Удобно, если вы решили включать и выключать гирлянду в определенное время и дни недели. Но я думаю, это будет сделать логичней через автоматизацию восход-закат. Тут же находится кнопка обратного отсчета. Он просто изменит статус устройства с выключенного на включенное и наоборот. При этом на главном экране приложения начнется отсчет секунды до сработки таймера. В настройках мы можем посмотреть информацию об устройстве. Также посмотреть мгновенные сценарии автоматизации, связанные с этим устройством. Предоставить доступ другому человеку. И самое полезное, это создание групп устройств, особенно если у вас больше одной гирлянды, чтобы они работали и управлялись синхронно. Умные сцены. Немного странно, но первая сцена для управления мы видим пальму, а не елку. Ну, пальма так пальма. Переход в нее и по сути это обмотка гирлянды вокруг столба. Ползунок в верхней части позволяет регулировать яркость свечения гирлянды. И также этот регулятор доступен во всех сценариях работы. Доступно 4 различных пресета работы гирлянды. Если перейти в режим елки, то тут уже 9 готовых пресетов работы гирлянды на нашей елочке. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding.
Гирлянду можно повесить на забор или перила. В этом сценарии присутствует 4 пресета работы. Еще один вариант — это гирлянда из нескольких слоев. Тут уже доступно 8 пресетов. При хаотичном размещении доступно 8 пресетов работы. Ну а куда девать гирлянду, когда Новый год закончился? Правильно, можно повесить ее за телевизор и делать светомузыку или просто красивое освещение на заднем фоне. Для этого надо 10-метровую гирлянду шарик к шарику очень близко скрепить, не знаю, скотчем и прочего. Я пока так делать не буду, покажу вам вот такой вот пресеты, которые доступны. Их доступно у нас 6 штук. Последний режим свечения — это рождественский веночек на двери дома. Тут доступно 4 готовых пресета работы. Перейдем в раздел «Музыка», когда гирлянда будет мигать в такт звучания музыки. В верхней части 4 основных цвета, которые можно задать, выбирая их руками, класснув на кружке цветов, выбрав нужный на круговой палитре. Также можно активировать автоматический режим. В нижней части 4 различных режима и ползунок настройки чувствительности.
режиме Dimmer мы можем просто выбрать нужный нам цвет, клацнуть на 4 популярных цвета в верхней части. Или выбрать свой, просто нажав пальцем на другой палитре. Яркость регулируется ползунком в верхней части экрана. Я думаю, что правильнее будет включать гирлянду по закату солнца или чуть-чуть позже. Для этого в главном меню программы TUI или Spotlight переходим в режим автоматизации. Выбираем «Добавить». Выбираем при изменении погодных условий, где выбираем восход-закат и в нем уже закат. Выбираем нашу умную гирлянду для запуска. Всего для автоматизации у нас будет доступно 3 пункта. Выключить или включить. А также режим работы. Сценарий, цвет или режим светомузыки. При этом дополнительно указать, какой мы хотим сценарий или цвет, возможности, к сожалению, нет. Также можно настроить таймер на отключение, выбрав нужное время в секундах. Поэтому для грамотной работы автоматизации я рекомендую сначала выбрать через плагин нужный нам режим работы и пресет для него, а далее просто чередовать включение, выключение. Получилась такая автоматизация. Вторым пунктом можно задать выключение гирлянды или при восходе, или в определенное время. В Home Assist пробрасывается через интеграцию TUI. Вот, мы ее добавили. Сразу же нашло у нас ее в TUI IoT платформ. И, соответственно, вот мы добавляем ее lowercase. На главном экране вот у нас появилась наша гирлянда. Мы, по идее, можем ползунком включать-выключать, изменять яркость. Но, ребят, ничего не происходит. Яркость передается параметр, но не отдается в ленту. Ничего не происходит. История включения-выключения тут у нас тоже вроде бы как присутствует. В свойствах мы, по идее, можем тоже что-то менять, но опять же недоступно. То есть Home Assist еще проброс, ну, такой кривой, но возможно это потому, что я использую просто TUI Assistant, то есть TUI вот платформ вот. Но если использовать Local TUI, возможно, что-то и поменяется. Напишите мне в комментариях, если это действительно так. К покупке однозначно рекомендую. Цена в сравнении с возможностями очень низкая. Подобные гирлянды от именитых брендов стоят в несколько раз дороже. Минус пока только один, и то и несущественный. Нельзя рисовать свои режимы и пресеты. Режимов довольно много, и каждый сможет украсить свой дом или елочку по-своему. Те же китайцы не забывают про обновления. И, возможно, будут добавлять как различные режимы, так и пресеты. Но когда Новый год закончится, можно сделать украшения для телевизора или даже сделать красивую цветомузыку для себя без лишних проблем. Так что, друзья, к покупке честно рекомендую. Очень понравилась гирлянда. Вы также не забывайте ставить лайк этому видео, подписываться на канал, для меня это очень важно, и колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. А также не забывайте про телеграм-канал, где вы всегда найдете купоны, акции, скидки, подобные новинки в системе умного и не очень дома. Всем всего хорошего. Пока-пока.